На высоте 1400 метров в гуще Дилижанского заповедника скрывается чудо природы – жемчужина Дилижана и Тавуша – озеро Парс. Оно получило название благодаря своей прозрачности. Парс с армянского переводится как «чистый, прозрачный». Это самое большое озеро в Дилижане. Общая длина составляет 385 метров, ширина – около 85 метров, а глубина – более 5. Озеро имеет оползневое происхождение и со всех сторон окружено лесом, а питают его воды из чистейших горных родников.